Добрый день, дамы и господа, подписчики и друзья, и просто зашедшие на мой канал. Сегодня мы будем делать козам укол. Укол будет подкожный. Будем гонять глистов. Вот такой вот у нас есть препарат. Сними покрупнее. Называется Эпримек. Показан козам при сукозности и не имеет ограничений по молоку. Препарат широкого спектра действия. Колоть будем подкожно. Сейчас покажу как. Сделаем быстренько чпок, и все. Марта, не уходи. Марта, не уходи. В этот раз шприцы взяла какие-то супер острые иглой. Ну, посмотрим. Начнем с Марты. Чуть-чуть помнем. Найдем местечко. Держи. Ой. Тихо, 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 тихо. Все, все, моя хорошая, все, все, все. Не успела испугаться, скажи, я не успела испугаться. Успела, Марточка? Марточка моя хорошая, сейчас все вкусняшку получите. Препарат я буду колоть сегодня и повторно через 14 дней. Почему я решила глистогонить коз в период сукозности? Козы начали кашлять. Первым начал кашлять козел. Но козла я пропоила альбендазолом. Если, ну, и козы так периодически подкашливают. Если у козла есть глисты и у остальных. Так что нужно принимать сразу меры. Катеринка. Катеринка. Ай, хрен, я ее удержу, наверное, одна. Или за рога, или за ошейник. Во, во, во. Очень хорошо. Сейчас. Тюк, комарик. Тюк, комарик, и все. И все. Все, моя хорошая, все. Вот так вот помнем, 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 помнем. Ай, молодец. Все, моя хорошая, все, красавица. Все, моя умница. Все, не плакать. Что ты сюда полезла? Спиртом пахнет. Марта вчера, скажи, бухала, а мне не дали. И так вот всех коз. Вот. И Зёрька тут, да, Зёрька. По поводу вчерашнего, значит, нашего ЧП ночного. Все козы живы. С Мартой все в порядке. С козлом все в порядке. Все сегодня кушали, бегали, гуляли. В общем, все замечательно. Препарат Тимпанол не помог, зато помогло народное средство, о котором я говорила в прошлом видео. В общем, не бойтесь, делайте козам уколы. Спасибо вам за просмотр и пока!